Jimmy, do you see my gunshot? Jimmy? You see the gunshot I got? Well, I got a beautiful gunshot.
kind of fuzzy. I'm not taking them off. General Secretary and Mrs. Gorbachev, I've welcomed a good number of foreign leaders to the White House in these last 7 years. And today marks a visit that is perhaps more momentous than many which have preceded it, because it represents a coming together not of allies, but of adversaries. За последние 7 лет я имел возможность приветствовать в Белом доме многих иностранных руководителей. Но ваше пребывание здесь, пожалуй, важнее многих предыдущих, поскольку оно представляет собой встречу не союзников, а соперников. And yet I think you'll find during your stay that the American people believe that a stranger is a friend they have yet to meet, and that there's still a wellspring of goodwill here. Тем не менее, господин генеральный секретарь, во время вашего пребывания здесь вы увидите, что американский народ считает, что незнакомец – это друг, с которым ему предстоит познакомиться, и что в нашем народе непочатый край доброй воли.
Indeed, I know that many of our citizens have written to you and Mrs. Gorbachev and have even sent to you the keys to their homes. That honest gesture certainly reflects the feelings of many Americans toward you and Mrs. Gorbachev and toward your people. Действительно, я знаю, что многие из наших граждан писали вам и госпоже Горбачевой и даже присылали ключи от своего дома. Это искреннее движение души отражает добрые чувства многих американцев по отношению к вам и госпоже Горбачевой и к вашему народу. I've often felt that our people should have been better friends long ago. Мне часто казалось, что наши народы уже давно должны были быть более близкими друзьями. But let us have the courage to recognize that there are weighty differences between our governments and systems, differences that will not go away by wishful thinking or expressions of goodwill, no matter how sincerely delivered. Давайте проявим мужество и признаем, что наши формы правительства и государственного строя существенно отличаются друг от друга, что эти различия не исчезнут только от того, что мы будем принимать желаемое за действительное, или мы будем говорить о доброй воле, как бы искренне мы этого не делали. This uncomfortable reality need not be reason for pessimism, however. It should provide us with a challenge, an opportunity to move from confrontation toward cooperation. Это не совсем приятная действительность, тем не менее, не должна быть причиной для пессимизма. Мы должны рассматривать это как задачу, как возможность перейти от конфронтации к сотрудничеству. Mr. General Secretary, there is a saying in your country that a poor peace is better than a good quarrel. Well, it's up to us with hard work, commitment, and a heavy dose of realism to change the poor peace that has existed between our countries and make it into a good one. Господин генеральный секретарь, в вашей стране есть пословица: плохой мир лучше доброй ссоры. Все зависит от нашего упорного труда, преданности делу и большой дозы реализма, чтобы из плохого мира, который до сих пор царил между нашими странами, сделать добрый мир. Today we will take a giant step in that direction by signing an historic treaty that will rid the world of an entire class of US and Soviet nuclear weapons. Сегодня мы делаем огромный шаг в этом направлении. Мы подписываем исторический договор, который освободит мир от целого класса американских и советских ядерных вооружений. Mr. Gorbachev, Mir na nas smotrit. The world is watching, and we've got something to show them. And over the next few days, it is my hope that progress will be made toward achieving another agreement that will lead to the cutting in half of our strategic nuclear arsenals. Господин генеральный секретарь, мир на нас смотрит и следит за нами. И у нас есть что показать. Я надеюсь, что в течение ближайших дней мы продвинемся вперед в направлении достижения еще одного соглашения, которое приведет к сокращению наполовину наших стратегических ядерных арсеналов. Well, during the Second World War, Soviet general, later Marshal Chuikov, a frontline commander, liked to tell the story of a soldier who said he had captured a bear, and he was asked to bring it along. I can't, replied the soldier. The bear won't let me. Во время Второй мировой войны советский генерал, впоследствии маршал Чуйков, любил рассказывать историю одного солдата, который поймал медведя. Ему велели привести медведя с собой, на что солдат ответил: «Не могу, он не пускает». Well, General Secretary Gorbachev, like the soldier in Marshal Chuikov's story, our peoples for too long have been both the masters and the captives of a deadly arms race. This situation is not preordained and not part of some inevitable course of history. Итак, господин генеральный секретарь, как этот солдат из рассказа генерала Чуйкова, наши народы уж слишком долго были и господами, и пленниками смертоносной гонки вооружений.
Такое положение не предопределено судьбой и не является какой-то исторической неизбежностью. We make history. Changing its direction is within our power. However, such change is not easy and can be accomplished only when leaders of both sides have no illusions, talk with candor, and meet differences head on. Such, I hope, will be the spirit of our upcoming meetings. Историю делаем мы. Изменить ее ход в нашей власти. Правда, такое изменение дается нелегко и может произойти только тогда, когда лидеры обеих стран не создают себе никаких иллюзий, говорят откровенно и смело подходят к тем вопросам, которые их разделяют. Таков, я надеюсь, будет дух наших предстоящих встреч. On the table will be not only arms reduction, but also human rights issues, about which the American people and their government are deeply committed. These are fundamental issues of political morality that touch on the most basic of human concerns. Перед нами не только проблема сокращения вооружений, но и вопросы о правах человека, которые лежат очень близко к сердцу американского народа и его правительства. Это фундаментальные вопросы политической морали, затрагивающие самые глубокие человеческие чувства. I would hope we will also candidly discuss regional conflicts. The parties to these conflicts should negotiate solutions that restore the peace and advance the rights and freedom of the peoples involved. We cannot afford to view these as faraway brush fires. Even small flames risk larger conflagrations and undermine positive developments between our two countries. Я надеюсь, что мы откровенно будем обсуждать и региональные конфликты. Участвующие в конфликтах стороны должны договориться о разрешении этих конфликтов, что восстановит мир и продвинет вперед права и свободу этих народов. Мы не можем себе позволить рассматривать эти конфликты как какие-то далекие мелкие пожары. Даже малые вспышки могут разрастись в большие пожарища и подорвать положительное развитие отношений между нашими двумя странами. Let us also consider ways to expand the contact between our own citizens. The Soviet and American peoples can and should know more about each other. The barriers between them should be taken down, restrictions on travel and communications lifted, personal relations between our young people fostered. Let disagreement between our governments not get in the way of friendships between our peoples. Давайте также, господин генеральный секретарь, рассмотрим возможности расширения контактов между гражданами наших стран. Советские и американские народы могут и должны больше знать друг о друге. Надо снять существующие между нами преграды, снять ограничения на передвижение и контакты, стимулировать личные связи между молодежью наших стран. Пусть разногласия между нашими правительствами не мешают дружбе между нашими народами. Mr. Gorbachev, I hope that during your short time here, you'll see that we Americans are a dynamic and energetic lot, people of enterprise and an abiding love of freedom. We believe in God and care about others who are in need. We're proud and independent. Господин генеральный секретарь, я надеюсь, что в течение вашего короткого пребывания здесь вы увидите, что мы, американцы, динамичный и энергичный народ, что мы люди предприимчивые и крепко любим свободу. Мы верим в Бога и отзывчивы к чужой беде. Мы горды и независимы. Like the peoples of your country, we believe our country should be strong, but we desire peace. I have no doubt about that. The longing for peace runs deep here, second only to our fervency for the preservation of our liberty. Как и народы вашей страны, мы считаем, что наша страна должна быть сильной, но мы хотим мира. Не сомневайтесь в нашем глубоком стремлении к миру, уступающему только нашему горячему желанию сохранить нашу свободу. Americans believe people should be able to disagree and still respect one another, still live in peace with one another. That is the spirit, the democratic spirit, that I will bring to our meetings. Господин генеральный секретарь, американцы считают, что люди должны иметь возможность расходиться во мнениях, но тем не менее уважать друг друга и жить в мире друг с другом.
Это тот дух, демократический дух, которым я буду руководствоваться во время наших встреч. So, on behalf of myself and Mrs. Reagan, and on behalf of all the citizens of the United States, General Secretary Gorbachev, Mrs. Gorbachev, welcome. Итак, от себя и от госпожи Рейган, а также от имени всех граждан Соединенных Штатов, господин генеральный секретарь, госпожа Горбачева, добро пожаловать. Уважаемый господин президент, уважаемая госпожа Рейган, дамы, господа, товарищи. Esteemed Mr. President, esteemed Mrs. Reagan, ladies and gentlemen, comrades. Сердечно благодарю вас, господин президент, за радушную встречу и добрые слова приветствия. Thank you very much, Mr. President. For the cordial welcome and kind words of greeting. На правительство наших стран, на нас с вами, господин президент, история возложила высокий долг оправдать надежды американцев и советских людей, народов всего мира, честно, в совместных трудах переломить логику гонки вооружений. History has charged the governments of our countries and the two of us, Mr. President, with a solemn duty to justify the hopes of Americans and Soviet people and of people the world over to undo the logic of the arms race by working together in good faith. Многое в мировом развитии будет зависеть от того, какой мы сейчас сделаем выбор. Что возобладает? Унаследованные от холодной войны страхи и предрассудки, ведущие к конфронтации, или здравый смысл, зовущий действием в интересах выживания цивилизации? In the world's development, much will depend upon the choice that we are to make, upon what is to triumph. Fears and prejudice, inherited from the Cold War and leading to confrontation, or common sense, which calls for action to ensure the survival of civilization. Мы в Советском Союзе выбор сделали. Мы понимаем, нас разделяют не только океаны, но и глубокие различия исторического, идеологического, социально-экономического, культурного порядка. Но мудрость современной политики не использовать эти различия как предлог для конфронтации, вражды, гонки вооружений. We in the Soviet Union have made our choice. We realize that we are divided not only by the oceans, but also by profound historical, ideological, socio-economic and cultural differences. But the wisdom of politics today lies in not using those differences as a pretext for confrontation, enmity and the arms race. Наш визит начинается в дни вступления Соединенных Штатов 46 лет назад во Вторую мировую войну и в те же дни 1941 года начался разгром фашистских войск под Москвой. Это символично. С этих дней начался наш общий путь к победе над силами зла в войне, в которой мы были союзниками. We are beginning our visit 46 years after the days when the United States entered the Second World War. And it was in those same days, in 1941, that the rout of Nazi forces began near Moscow. That is symbolic. Those days marked the beginning of our common path to victory over the forces of evil in a war which we fought as allies. История таким образом напоминает и о наших возможностях, и о нашей ответственности. History is thus reminding us both of our opportunities and of our responsibility. Да и сам факт
предстоящего подписания сегодня договора о ликвидации советских и американских ядерных ракет средней и меньшей дальности, которые пойдут на слом, является выражением способности наших государств брать на себя высокую ответственность на переломных этапах истории. Indeed, the very fact that we are about to sign a treaty eliminating Soviet and U.S. intermediate and shorter-range nuclear missiles, which are now going to be scrapped, shows that at crucial phases in history, our two nations are capable of shouldering their high responsibility. Конечно, это будет первый шаг на пути к безъядерному миру, о строительстве которого мы с вами говорили, господин президент, в Рейкьявике. Но это великий шаг в будущее, то самое будущее, к которому стремятся наши народы, народы всех стран. This will, of course, be the first step down the road leading to a nuclear-free world, whose construction you, Mr. President, and I discussed at Reykjavik. Yet it is a great step into the future to which our two peoples and the peoples of all countries aspire. Я прибыл в Вашингтон с намерением ускорить достижение очередной и более значительной цели – договориться о сокращении наполовину стратегических наступательных вооружений в условиях прочной гарантии стратегической стабильности. Мы рассчитываем также на самый серьезный и откровенный диалог по другим вопросам советско-американских отношений. I have come to Washington with the intention of advancing the next and more important goal of reaching agreement to reduce by half strategic offensive arms in the context of a firm guarantee of strategic stability. We are also looking forward to a most serious and frank dialogue on other issues of Soviet-American relations. Современная внешняя политика Советского Союза теснейшим образом связана с внутренней перестройкой советского общества. Советский народ смело пошел по пути кардинальных преобразований и развития во всех сферах – экономической, социальной, политической и духовной. Soviet foreign policy today is most intimately linked with perestroika, the domestic restructuring of Soviet society. The Soviet people have boldly taken the path of radical reform and development in all spheres – economic, social, political and intellectual. Решающей предпосылкой успеха этих преобразований They also provide the guarantee that we shall go a long way and that the course we are pursuing is irreversible. Such is the will of our people. Выстраивая такие масштабные планы, советские люди кровно заинтересованы в сохранении и упрочении мира на Земле. In charting these ambitious plans, the Soviet people have a vital stake in preserving and strengthening peace everywhere on Earth. Господин президент, господа, позвольте выразить надежду, что СССР и США, сотрудничая со всеми народами, займут свое место в истории уходящего 20-го столетия не только как союзники в борьбе против фашизма, но и как государства, открывающие человечеству выход в безопасный, свободный от угрозы ядерного уничтожения мир. Mr. President, ladies and gentlemen, may I express the hope that the Soviet Union and the United States, working together with all nations, will take their place in the history of the outgoing 20th century, not only as allies in the battle against Nazism, but also as nations that have paved mankind's way to a safe world, free from the threat of nuclear annihilation. От имени советского народа заявляю, что мы готовы пройти до конца свою часть пути с искренностью и ответственностью, подобающими великой миролюбивой державе. Благодарю вас. On behalf of the Soviet people, I declare that we are prepared to go all the way along our part of the road with the sincerity and responsibility that befit a great and peaceful power.
Thank you. Mr. President, this concludes the ceremony.